Что до напряженной социально-политической ситуации в Украине выступил вся голова глава Рады військово ВВС сил збройних сил Украины, вице-адмирал у відставці Микола Крітний. Весь украинский народ, конечно, очень волнует поведение так называемой оппозиции, потому что это уже не оппозиция нормальная оппозиция, которая должна быть. Действительно, они несколько задумались. И уже сели за стол переговоров, правда, вели себя за этим столом не совсем неправильно, предъявили какой-то ультиматум законной власти, избранной народом, и вели себя, конечно, недостойно, установив сутки, вот. объявив о том, что сегодня эти сутки в 20 часов кончаются. Народ Украины идет за своим президентом, за своим правительством и за законно избранной Верховной Радой. Я уверен, что правда и справедливость победит. Украинский народ будет достойно заниматься развитием нашего государства.